От сьогодні ці люди стоять, які формують бюджет. сьогодні, І районний, і обласний. Це сільхозники і місні. В основному в нас сільхозники льотний НДС. Я від вас чую, я тут при всіх це говорю, що ви були проти того, щоб оставити сільхозників на льотному НДС. Коли збирались, ну, будь ласка, ми вас не розуміємо. Ми зараз поговоримо про налогооблаженні для сільського господарства? Да. Так. що це оце гроші, які ми сьогодні шукаємо, їх немає. Зараз, якщо одна льгота у нас сьогодні є, ви якщо це лішите, ви розвалите сільське господарство. Робити нам буде не буде тут що. Це мене підтримують, я думаю, всі сьогодні. Я вважаю, що в принципі має бути проста і зрозуміла система налогооблаження не тільки в сільському господарстві, але і в цілому в економіці. Я против разного рода сложностей и исключений. Что относ относительно сельского хозяйства, я считаю, что должен быть один простой, понятный налог с гектара земли. Он есть. Один и все. Я, в принципе, также разговаривал с министром финансов, которая сейчас занимается реформированием а в целом податков, ну, налогообложения. И вы, наверное, слышали, что существует сейчас э, два предложения от депутатов депутатской группы и от Министерства финансов. Я также свои предложения внес. Да, как я вижу, какие я считаю нужно сделать изменения. Если меня поддерживают, я еще успеваю внести измене... ну, свой законопроект. Да, и можем теоретически успеть проголосовать и уже включить в, в на следующий год в бюджет ну ви знаєте що не буде цього сьогодні на гектар я считаю что нужно платить нормальні налоги Нормальні, брать да а на гектар не і платить нужно і не, не буде откуда вкрасти Прозоро будем да. все. Значит, Потому что легко. Администрирует. Сколько тут? 2000 гектар земли Все лично ради. Значит, вы будете получать такие-то вот. деньги. В районе 100 тысяч гектар земли. Значит, нужно получать там 100 миллионов гривен, ну, к примеру, или 10 миллионов гривен. И это должно быть передано на места. И вы должны сами... Определить, какой должен быть налог здесь на землю. Хотите больше собирать? Пожалуйста, собирайте больше. Не хотите больше собирать? Не собирайте. Но тогда у вас не будет денег для того, чтобы отремонтировать дорогу, больницу, школу. Для этого существуют депутаты районного совета, куда должны быть переданы полномочия, не только проблемы, но еще и инструменты для решения этих проблем. Мы 20 лет с этим боремся, и его не ведут. А с Нового года у нас снимут наш, нашу работу на НДС. Мы уже Не слышали? снимут. Не снимут? Нет. Нет, так, ну так вы же то, Нет, Мы тоже мы... так думаем, потому что аграрное не лобби снимут. на самом деле больше, чем лобби. Экспортер. Ну, пытались э, внести этот законопроект, э, но блокировали трибуну, не приняли. Там по-другому просто нужно ну, решать. еще не блокировали. Вы, я не блокировал. Вы сказали, что вы за. Я по-другому вижу. Я считаю, что нужно платить. Вот ну, видите, вы за за что? За что? Я вам сказал, шепси я. С да да я, с... я не за льготы. Я против льгот, потому что льготы, понимаете, то там, то там, то там. Это да я считаю, что нужно дать возможность заниматься спокойно бизнесом. Это раз и не мешать. Второе, нужно платить всем налоги. Правильно. Нормальные зато... налоги два. Все. Правильно. Больше ничего не нужно. Потом мы начинаем искать окна, дырки. Потом то тудой, то тудой. Нет, Алексей, а потом мы думаем, а где что взять, для взять деньги для того, чтобы увеличить налог с гектара, Это для сельского хозяйства смерти подумал. Ну, вы для, вот для себя вы просто понимаете эту ситуацию. Не в том я знаю, сколько платят налогов не булон. Я знаю, сколько платят налоги нормальные фермеры. Я также знаю, сколько платят за гектар земли. Вот те, которых мы называем одноосибники. Понимаете, что в, в Новобухском районе 70% людей, которые вообще ничего не платят, или платят там 26 гривен. А потом вы хотите деньги, чтобы кто-то дал и построили дорогу, или школу или больницу. Давайте начинать. Но это Быть же, на самом деле неправда. Ну, вы же вы не, не, да не до конца ну, знаете как? ситуацию. Ну как? они не платят, но им э, заведомо за их продукцию платят на 10, 15, это 20% процентов меньше. Круг. И дальше теневой рынок Правильно. просто набивает кому-то этим карманом. Правильно, это замкнутый круг. С одной стороны, он не может а, продавать легально свою продукцию, которую он не имеет права продавать. Давайте с этого начнем. Понимаете, и он потом пишет, он сдает декларацию и пишет о том, что он эту землю не обрабатывает. Вот мы наведем тоже порядок, и одна из моих инициатив законодательная связана с этим. Дать ему возможность продавать его легально по рыночной цене, а не по бандитской цене. Правильно, цена должна быть на берегу, с другой стороны, эти деньги, вместо того, чтобы получали бандиты, которые торгуют документами, чтобы они оставались на местах, чтобы у вас был источник для решения местных проблем. Слідкуйте за новыми работами в YouTube, подписывайтесь на наш канал, натискайте на великий файл под видео. Для вас Юрий Черемис, тут Инфо.